Почти 3 года из отведенных ей судьбой 42 лет Леся Украинка провела в Крыму, посвятив этому волшебному краю цикл стихотворений «Крымские спогады». Конечно же, находясь в Крыму, Леся не могла миновать коренных жителей Крыма, крымских татар. В стихотворении «Татарочка» она описывает милый и очень обаятельный образ юной девушки. Там за містом, понад шляхом битим, по гарячім каменістім полі, йде дівча татарське вродливе, молоденьке, ще гуля поволі, на чорнявій сміливій голівці червоніє шапочка маленька, вид смуглявий ледве прикриває, шовком шитая чадра біленька. То закриє личко, то відкриє, а очі цей наче блискавиці, так і грають з-попід брівок темних, що за погляд цієї чарівниці. Словно околдованный стоит Бахчисарай в стихотворении «Бахчисарайская гробница» и в одноименном стихотворении Леси Украинки. С неба льется лунный золотистый свет, на белых стенах отблеск серебристый, а сон погружен в завороженный край. Поэтесса очарована увиденным. Она сравнивает восточный город Бахчисарай с библейским райским садом. Деревья серебре и минареты, как стража, стерегущая Эдем. На листьях винограда блики света, как струи водопада, свет и тень. И весь этот умиротворенный пейзаж венчает такая картина. Верхушек тополей изящные черты кивают свысока и шепчут тихо про в лету канувшие дни. А вот в образе Бахчисарайского дворца поэтесса описывает больше, чем здание, со свойственной только поэтам чувствительностью. Она осознает и дает понять читателю трагедию целого народа. И вот как звучит стихотворение Леси Украинки «Бахчисарайский дворец» в переводе на русский язык. Без разрушения развалины стоят, все дышит здесь каким-то запустением. Внезапная беда тебя превозмогла, безжалостно накрыла тление тенью. Здесь водопадов чуть слышны слова, как слезы капает прозрачная вода. Так некогда чудесное селение объято трауром по саморазрушению. Стоят тоскливые развалины гарема, сад с башнею. Невольницы старели, оплакивая плена времена. Их красота напрасно отцвела, их тело ласка не согрела. Когда-то сила и неволя здесь царили, что мощью было предано руине. Неволя же царит здесь и поныне.